Поклянись, то, что нахуй там есть. Брат, слово даю. Это не седина. Ну, А, это седина, да. Ты что, такая хорошая, понял? Чё ебанутый, нахуй? Старичок. Как ты, дед Вишаня? Ну вот и все, ебать. Седой, лысый. А вот и все, блядь. Но он только В начинает. смысле, блядь? В смысле только только... начинает. Как понять только начинает? Ты ебал, мне 27 Так, год, чё, нахуй. чё, Если чё, только, чё, блядь, чё? начинает. Ебать, ебать. Ебаная, сука. Ты чё, блядь, выебываешься, нахуй? Ну что, ребята, в ебейший ролик мы отобрали с инсайдера ребята, которые будут в нем участвовать. Сейчас на картинке вы увидите, что это будет примерно, можете погадать. Но обязательно сейчас зайдите на инсайдер и чекните свои сообщения, потому что, может быть, именно вы выиграли участие, но вы этого не знаете. И разыграют 3 айфона для тех, кто поддержал нашу платформу с самого начала, блядь. Этот момент я не могу не оценить. И, блядь, для родников, нахуй, кто вступил и поддержал, ебать, нас с самого начала, 3 айфона. Это именно для тех, кто подписался в первый месяц, поэтому обязательно чекайте инсайдер. Вообще сдала сильно. Вот такая по голове попала, все череп бы расколола.